Всем привет! Сегодня мой влог начинается почти в обед. Мы идем с Соней на массаж. Завтрак у нас был, что мы кушали? Мы кушали, там у нас были яйца отварные, была каша геркулесовая, она была невкусная. Была еще капуста тушеная с отварной курицей. Ну и чай. Масло, хлеб. В общем, вот как-то так. Мы потихонечку идем на массаж. Потом не знаю, что будем делать. У нас единственное, что вот этот массажист, который нам с Соней попался, это мануальный терапевт, остеопат. И я очень боюсь, что он не начнет шею выкручивать. Буду с ним разговаривать. А у Насти будет девушка, и только с пятницы начнется массаж. Все массажи уже заняты. Как-то так. Мы пришли с массажа. Соня там еще кислородный коктейль выпила. Ну, там его кушаешь ложкой. Нам с Настей сказали прийти с 22 числа. А Соню я попросила, я говорю, человек раньше уезжает. Можно она с сегодняшнего дня начнет? Так вот, ей дали. Довольно там вкус яблочка или чего-то там. У меня тут волосы запачкал маслом этот массажист. Поднимал, видимо, ему мешало. Хотя шею мой врач сказал ему не трогать, ну шею, потому что у меня щитовидка, сказали, шею нельзя массажировать, только воротниковую зону. Он еще, знаете, почему-то мне везет вот на этих не просто массажистов, а массажистов мануалов и остеопатов этих. Я их реально очень сильно боюсь, потому что я слышала, и меня мой терапевт всегда пугает этими врачами. Не нужно им доверяться, как бы, да, они есть очень профи, ну, но все равно раз на раз не приходится, лучше не рисковать. Он мне ничего не вправлял, слава богу, но он нажимал на точки. Вот знаете, массажировал, бац, остановился там на какую-то точку, 7 секунд. Как он мне сказал, больше 7 секунд нельзя на точке останавливаться. Держал, как бы, задерживался. Ну, было у меня там момент, что у меня как будто как косточка какая-то вылезла. Вы знаете, вот у него легко палец проходит, потом бац, куда-то уперся этот палец. И потом вот он понажимал на другую какую-то точку, меня отпустило, то есть дальше пошел у него палец. Ну, так как бы интересно, такие ощущения, не больно было. Но он мне ничего не выкручивал, не выворачивал. Немножко голова закружилась, когда я встала, но это, наверное, нормально, во-первых. Всегда после массажа какие-то ощущения есть. Вот. Потом после меня была Соня. Я осталась в кабинете. У Сони же поясница, получается, у нее остеохондроз поясничного отдела с корешковым синдромом, что в ногу вот отдает. Я, правда, у него спросила, что я говорю, вот, ну, ей 13 лет всего, это на всю жизнь. Он сказал, нет, человек растет до 25 лет, еще, в принципе, все можно исправить. Ну, протрузии уже никуда не денутся, главное, чтобы грыжа не вылезла, да, это нужно все равно каким-то, ну, спортом, может быть, заниматься, я не знаю. Он сказал, я потом вам покажу упражнения, очень хорошие. И у нее, он сказал, начинается кифоз, как у Насти. Спина, вот знаете, как бы есть правая половинка и левая. И вот одна чуть-чуть выпирает, чем другая. Это кифоз. И он сказал, я вам сейчас типа покажу. Он как-то ее завернул в какую-то позу. Там ногу, одна нога была вытянута, другая загнута. Она лежала на животе. И вот он мне сказал, я это сделаю один раз, если вы мне скажете больше этого не делать, больше не буду. Он попросил ее выдохнуть весь воздух, и он на нее надавил. И у нее так все хрустнуло. Я думала, я умру там от страха, реально. Я так испугалась, мне кажется, у меня глаза были на лбу. Он мне такой, типа, ну вот, ну это не больно, как я у Сони потом спросила, я говорю, тебе больно было? Она говорит, нет, не больно, а этот вот, он болгарин, дядька, старый уже. Он сказал, что у него дочка тоже 78-го года рождения. Но я понимаю, он, да, наверное, специалист. Он сказал, у меня свой салон, я веду обучение. Наверняка у него есть и медицинское образование. Но я все равно этого боюсь. Тем более на ребенке я, наверное, это испытывать не буду. Хотя он сказал, нужно еще раз, ну, такие манипуляции повторить. Он говорит, я ее отвлекал, вот, то, что там, выдохни, вдохни, чтобы она не испугалась от этого хруста. Потому что когда так сильно хрустит, ты реально боишься.
В общем, я не знаю, что делать, повторять такие манипуляции или нет. Он сказал, завтра жду вашего ответа. Можно на всю спину, как он мне сказал. У меня-то только поясница стоит. Ну, намекал на то, чтобы мы ему денежку заплатили. Думаю, нет уж, дорогой мой, заплати одной, заплати второму. Короче, здесь рука руку моет, как говорится. У меня просто нету столько денег, чтобы каждому тут платить. Я понимаю, что это здоровье моего ребенка. Но, во-первых, я этого всего боюсь. Вот у Насти будет девушка. Вот завтра, не завтра, а в пятницу. Настя в пятницу пойдет. Посмотрим, как Насте будет. Я вот специально не повела ее к этому врачу. Я хотя и не знала, что он мануал, но мне кажется, это вот свыше, наверное, что-то. Как-то нас заведующая сразу отвела вот к другой девушке. Я говорю, давайте мне... Она ее очень хвалила, эту девушку. Говорит, я говорю, ну давайте мне Настю тогда к этой девушке, а мы с Соней уже к другому массажисту. И, наверное, это что-то свыше, потому что если Насте еще будут там что-то хрустеть, ей вообще вот этого ничего нельзя. У нее кардиостимулятор, простите, стоит. Не дай бог там что-то передавить, это не дай бог. Хотя у нее тоже вот кифоз, как бы, да, спина круглая, все это понятно, но я это все, вот, ну, я все понимаю, да, наверное, это круто. Ну, блин, это так страшно, вот, правда, я не знаю. И завтра вот мне надо будет что-то ему говорить, ну, то есть, как бы продолжать вот такие манипуляции или просто помассажировать. Как говорится, нос не грязный, что-то показал, что грязный. В общем, короче, я сижу в шоке. Нам сейчас процедуры никакие, ну, в смысле водные нельзя, потому что массаж был. Надо хотя бы, чтобы 1,5-2 часа прошло после массажа. У нас сейчас как раз будет обед. Саша с Соней ушли в столовую в какую-нибудь пообедать, а мы сейчас в свою столовую пойдем с Настей. Настя, он, как обычно, да, поза неизменная у человека. Тюлень. В общем, пойдем с Настюхой. У Насти, кстати, вся спина написана. Вот девушка ей будет делать всю спину. Ну, по крайней мере, немножко хотя бы ей там... Ну, как вот этот мне, например, массажист сказал, что, конечно, круче ручного массажа ничего не бывает для остеохондроза. Ну, не знаю. Короче, я в замешательстве. Если кто-то вообще вот в этом что-то понимает, напишите свое мнение. Вот стоит ли вот как бы с Соней... Я боюсь, правда. Может быть, кто-то с медициной как-то связан. Может, кто-то проходил через это. Но я наслышана вот про мануалов и про остеопатов только не очень хорошие отзывы. Вот он мне даже сам сказал, представляете, первый раз вот вообще мы должны были пойти записаться в другой кабинет по массажу. Слепой человек там, они его слепым называют. И мы туда втроем были записаны. Ну, не записаны, а врач поставил кабинет вот именно вот этого слепого, да. Я туда прихожу, он говорит, вы извините, у меня все время занято. Я говорю, ну хорошо, а нам-то что делать? Мы-то не виноваты, что у вас все время занято. Он говорит, здесь много других массажистов, типа сходите, спросите, у кого есть время свободное. Думаю, ну почему я-то буду ходить? Я опять к этой заведующей, я говорю, ну она такая женщина добрая. Я понимаю, может, я пользуюсь ее добротой, но с другой стороны, она сама сказала, по любому вопросу приходите, обращайтесь. И я пришла, я говорю, вот так и так, у массажиста время занято. Я говорю, а мне к кому хотя бы попробовать? Ну, не буду же я по всем кабинетам ходить, стучаться к каждому. Она сказала, да, не вопрос, сейчас это решим как бы. Она, вот у девушки, значит, у массажиста есть одно время. Я говорю, давайте тогда туда Настю. Она просто очень ее хвалила, эту девушку. Прям такой специалист, такой специалист. Вот типа два хороших специалиста. Девушка и слепой. И я так расстроилась, что мы к этому слепому не попали. Вот. Значит, Настю записали, все. А пойдемте, говорит, вот на первый этаж, вот к этому болгарину, значит. Нас с Соней. Ну, ладно. Я же не знаю, какой он специалист, правильно? Ну, записали и записали. А этот болгарин мне говорит, когда мы уже в кабинет пришли к нему на этот... Вы, говорит, что там, не попали, типа, к слепому? Я говорю, нет, не попали. Я говорю, ну, нам так его хвалили. Я говорю, я не говорю, что вы плохой специалист. Вы, скорее всего, еще круче, но просто говорю, вот, ну, не попали мы к нему. Он говорит, я из-за этого слепого, ну, уволился один раз. И не хочу с ним работать. Это, говорит, не тот человек, с которым надо работать. Я говорю, да, что такое? Ну, как бы, если не секрет. Он говорит, он... не понимает вот в этих точках,
Пришел у меня, там что-то проконсультировался или что там, я не знаю, то ли спросил, то ли что. Стал нажимать на какие-то точки человеку. Вы меня простите, человек, он говорит, человек обкакался и чуть не умер. Вы представляете? Это вот Бог отвел, наверное, все-таки не попасть к этому слепому, которого здесь прям все хвалят. Но зато попали к другому. Ну, не знаю, я завтра ему скажу, чтобы он с Соней, наверное, не экспериментировал. Что-то мне боязно как-то. В общем, короче, жуть. Опять тут насмотрелась, наслушалась. Не знаешь, кому верить. Я с медициной вообще как бы далека от нее. И у меня ни родственников, никого нет, медиков. Я даже не знаю, вот ни у кого не проконсультироваться, ничего. Знаю только, что вот эти, их надо стороной обходить, не даваться им в руки. Или просто хотя бы говорить, что вот да, вот по точкам, пожалуйста, там нажимаем на точечки. Но вот это вот, знаете, там выворачивание шеи там в разные стороны, закручивание организма, нажимание на позвоночник с силой мужской, тем более детский ребенок, ну, позвоночник. В общем, страшно. Пойдем мы сейчас обедать, потом вам расскажу. Мы вообще сегодня хотим сходить на море. Первый раз за 3 дня. Но объясню почему. Море здесь. Мы в самой Анапе. Центральный пляж Анапы. Это все в черноте, в говне, простите. Там такая чача. Море очень холодное. Вообще говорят даже местные, что это нонсенс какой-то. Мы вообще 3 года подряд ездим в Анапу. И первый раз я слышу, чтобы в июле было море холодное. Они местные говорят, да, такое бывает, когда течение с моря, когда идет, то да, море бывает холодное. Но просто люди говорят ледяное. И плюс вот эта грязь, ну, в такую грязь ни я, ни мои дети, никто не полезет. Хотя люди некоторые купаются. И они считают, что это сероводород, что это полезно. Нет, мне не надо такого сероводорода, воняет жутко. Вот тухлым яйцом. Вот придите на море, воняет тухлым яйцом. И мы попробуем сегодня пойти вот на высокий берег, там каменистый пляж. Первый день мы туда ходили, вот прогуливались, когда... И вот туда пойдем, там более-менее чистое море, вот где пирс там был, ну, этот волнорез вот этот. Я еще музыку там вставляла. Вот там вот более-менее можно покупаться. Единственное, что камни, я, конечно, вообще с камнями тоже для моих ног болезненно будет. Тапок я, естественно, таких не брала. У нас есть эти тапки специально, мы для Сочи покупали. Но не брали мы с собой. Поэтому, не знаю, пойдем посмотрим, может быть, искупнемся хотя бы там. Потому что мы вот 3-й день, а на море мы еще не купались. Либо Саша предлагает на выходных вообще уехать вот ДЖМТ, Витязево, что-нибудь в ту сторону. Вот там хотя бы более-менее можно найти чистую воду. Здесь вообще жуть какая. Такая чернота. Я потом вам покажу, какая там кака. Вот. Так что пошли обедать. Чудо-юдо. Приехала в санаторий, сидит в телефоне. Передай бабушке привет. Привет. И вообще всем. Всем привет. Всем привет. Красивый фонтан. Соньке вот этот шар понравился. Водой обливается. Прикольно. Ну там так вообще пойти ножки помыть. Да. Тут вообще можно пойти и даже пришел и скупился, как будто бы. Мы пошли прогуляться. Не пойдем мы на море, потому что, послушав отзывы людей, оно очень холодное. Саша с Соней были в бассейне, мы с Настей валялись, потому что мне что-то было не очень хорошо после массажа. Может, это такая реакция организма, не знаю. Тоже мне говорил врач, надо с процедурами аккуратнее, то может быть какая-то вот такая вот. Если будет совсем плохо, ходить не буду. Потом вам расскажу еще на Амплипульс пришла записываться. Ну, в принципе, пока иду, могу рассказать до музыки. Женщина на меня наорала. Я, короче, развернулась и ушла. Не знаю, пойду я, не пойду. Насте назначен парафин, а он в этом же кабинете, где электропроцедуры. И вот Насте нельзя в этот кабинет заходить. Я у нее спросила, а можно, ну, ребенка как-то в сторонку посадить с парафином? Она, знаете, вот как барыня такая, села на стул, такая, вот мое рабочее место, и я не буду никого никуда сажать. Вот я могу
соседнем кабинете, ой, в соседней кабинке включить электроприбор. И как вы тут будете сидеть? Я говорю, вы такая доброжелательная женщина. Хлопнула дверью и ушла. Ну, если у меня, конечно, совсем заклинит, у меня есть шанс амплипулю сделать, но я пока не буду, пока посмотрю, что с массажем. Пойдем гулять, покажем вам что-нибудь интересное. Вот такую грязь я вам хотела показать. Вот как можно здесь купаться. Посмотрите, ребенка загнали в воду. Сонь, не подходи, фу. А запах здесь просто ужасный. Посмотрите, вот как можно здесь купаться. И это вот на всем протяжении вот этого, как он называется, песочного пляжа. Там есть места, где Там наши стали или идут? Посмотрите, какое болото. Фу. Это просто какой-то ужас. Как там воняет, это невыносимо. Невыносимо. Лучше бы вы раз купались, честно. Да вообще, я вообще не понимаю, зачем здесь это так. Фу-фу-фу. И никто это не чистит, и никому это не надо, и у всех все прекрасно. Фу, как оно воняет, это просто невыносимо. О! Просто трэш. Да. Вон там люди все-таки купаются. Ну, может быть, там, конечно, почище. Мы сейчас пойдем посмотрим. Полиция, да, как ездит здесь? Приколдесно. Смотрите. А они на квадре, как вчера еще ездили, да. Они тут развлекаются. И вот это вот центральный пляж, посмотрите, вот центральный вход, вот парк с этими, с фонтанами. Здесь такая вонь, это вообще... Это вот, я не понимаю, люди, наверное, наши еще лет 5 сюда поприезжают и потом плюнут. Ну неужели, а вы представляете, сколько люди тратят денег здесь? За какие деньги они сюда едут ради вот такого грязного моря? Непонятно. Кушаем чебуреки. Горячий, вкусный чебурек. У девочек сейчас еще будет этот мохито безалкогольный. Например, средства для ухода Baby Go со скидкой вкуснятина. детскими С мясом. Хотела показать, вот просто очень сильный ветер, и, естественно, пока там шла, ничего не было бы слышно, если бы я что-то говорила. Вот, например, мы проходим сейчас, да, элитный какой-то отель. Рядом с ним, соответственно, у них пляж. И посмотрите, какое черное море. Вот оно реально в этом году оправдывает свое название. Вот очень далеко нужно идти, чтобы дойти хотя бы до что-то такого зелененького. Но оно вообще не чистое, и никто, даже вот эти частные пляжи, никто не убирает побережье, никому это не надо. Я потом еще покажу подальше пляж, мы будем проходить, там пустые лежаки. Люди вот, ну единственное, что бывает, да, единично сидят, загорают, может быть, но там даже дышать нечем. Вот вы не поверите, какой там запах. Не просто вот прийти даже к морю, если бы оно было грязное, просто посидеть, подышать, но там невозможно дышать. Не морем дышишь, а сероводородом этим. Короче, мы идем, гуляем уже даже не по берегу моря, а по просто этой... Ну, вот тут вот какие-то есть тротуарчики. Мы вышли сюда, в город больше. Дорога тут, Пионерский проспект. Я вам там показывала, ну, потом озвучу, конечно, что там очень сильный ветер. Ну, такое море грязное. А ледяное мы там ногами, где более-менее чисто пробовали. Очень холодное море. Не знаю. Хотела вам показать, все-таки морюшка хочется, но мы, наверное, когда-то дойдем до чистой воды. Все-таки покажу. Сейчас покажу, какой проходим аттракционы. Вон какие. Поехали бы на такой горку? Да. Наша экстремалка. Сейчас будем проходить речку Анапку.
И дальше еще нам топать и топать. Нам до тех домов топать. Мы далеко ушли. Очень от своего места. Мы перекусили чебуреков, но надо будет еще где-то поужинать, потому что у нас сегодня на ужин рыба, минтай, которую, естественно, я есть не буду. Ну, я вообще с рыбой, тем более в столовых, я не дружу. Речка. Вот. И пудинг там морковный у Насти, у меня зразы творожные. Но мы уже не успеваем на ужин, поэтому мы сегодня будем ужинать вместе с Сашей и Соней. Да, красота. В ней, кстати, люди купаются там, довольные, счастливые, вместо моря. Какая-то главная площадь ведь у них, да? Ну, это администрация. Это, наверное, администрация, да. Здесь фонтаны красивые, они вечером цветные, да, Сонь? Мы как-нибудь здесь вечером погуляем с ними. Просто мы сейчас очень устали, ходим очень долго. Сколько? Еще ерунда, еще 13 только. У нас сегодня было 17. 13 тысяч вы сегодня только находили еще. Еще 5. Фонтанчики, не знаю, что за песня опять. Здесь везде музыка, вот включи и все, и сразу тебя забанят. Пойдем вот так наискосок. Соня вообще не слышит. Море вонючее. Нам так вообще туда надо. Туда надо? Ну, если мы идем в все-таки столовую, или мы пойдем вот здесь где-то что-то поедим. Абсолютно все равно. Столовая, там просто еда, ну, адекват, ну, еда. А если какую-то говняшку, то это здесь. Не, говно. Столовый, там еда, ну там нормально. Еда. Там еда. Слышь? Передразнивает папу, да? У вас смешно сказала. Что я должна сказать? Да, там еда, ну там еда, ну еда, там еда нормальная. Там нормальная еда. Или говняшку поесть. Хотите говняшку поесть? Папа у нас как выражается. Он человек в Панаму прячет пиво. В Панаме замотал, чтобы не видно было. Идет с Панаме, пьет пиво и крестится на это самое. И крестится? Ну, нормально. Ты уж тогда соблюдай все приличия. И пиво выкинь. Нет, или пиво пей, да, или крестись. Ну, как-то я не знаю. Красивая клумба какая, да? Камушек белый-белый. Мы так устали ходить, у нас ноги у всех гудят. Фух. Вот так вот здесь. Мы здесь вообще не ездим на маршрутке, поэтому все ножками. Сгоняем калории. Мы уже, наверное, похудели килограмм на 10. Надо будет взвеситься, когда будем уезжать. Мы сейчас, Соня, вот туда вот Саня, что купили? поднимемся, и мы выйдем на перекресток, потом налево чуть-чуть пройдем, будет столовая. Покажи, что купили тебе. Это татушка будет у Соньки. Где? На спине? Нет, она хочет на икре. Мы в ней делали как-то, очень красиво было. Только она с купанием, конечно, быстро смоется. Ну да. У всех музыка. Причем так, это самое, не тихо, блядь, чтобы все слышали, что вы слушаете. Да. Тут один ездит, так вообще оглохнуть можно. Ездил. Так, ладно, буду отключаться. О, тихий райончик, как будто мы в каком-то хорошем таком спокойном городке. И даже людей нет, ага. Здесь пол России. Вот мы взяли покушать. Настя просто макароны с подливом. Она что-то вообще ничего не хочет. И сок. А у меня пюре с поджаркой. И сок. Ну вот я единственное, что Соне я взяла вот такой тортик. Потому что по сладкому ребенок соскучился. А себе птичье молоко. Каждый кусочек по 120 рублей.
540 вот у меня с Настей вышло. Ну вот, если бы мы не брали вот это вот, минус 240, то, в принципе, покушать можно. А у Саши что тут? Рис, котлета. У Сони тут пюре с подливкой просто. Мы чебуреки поели, так вообще что-то есть не хочется. А кушать надо. У нас ужин мы пропустили. Вкусно. В столовой в обычной. У нас уже мы в номере. Настя тут подругу нашла или друга, не знаю. Смотрите. Типунечки. Мы его колбаской угостили. Сидит теперь у нас. Да не ксикай. Все равно не надо ему сюда, а то еще потом не выпрыгнет. Ты красивая. Кошки Или всегда красивый. Это, наверное, все-таки девочка. Там молодежи вон сколько гуляет. Музыка везде, закат. Закат. Опоздали на закат. У нас тут такая крыша, так сидит. Все, давай отдыхай. Я только что настирала. Ну, там вот. Не буду показывать, короче, с футболки, трусишки. Вот. Постирала. Сейчас пойду тоже в душ. Схожу перед сном. И все, мы уже тоже будем отдыхать. Музыка, наверное. У нас там... Выключай новости. Тут новости, там музыка тоже. Сейчас свет включу. И это самое... В душ схожу и все, и мы будем отдыхать. Сегодня наш день опять закончился. У меня такой причесон, волосы грязные. Мы сегодня, правда, никаких у нас ни бассейнов, ни морей не было. Так мы на Высокий берег. Мы просто в другую сторону пошли. Высокий берег в одной стороне, а мы сегодня гуляли в другую сторону. Узнавали, что там, что есть интересного, что есть хорошего, красивого. Вот, очень много пришли. По побережью прошли. И получается, что находились, устали, пришли вот домой, будем отдыхать. Соня с Сашей тоже пошли. Соньку тоже в душ Сашка должен загнать. Я ей все мази свои отдала. Там и стриптоцит у меня, и пантенол вторая бутылочка, что у нее. Она стирала ноги. Но это Сонина беда. Что Настя, что Соня всегда ноги стирают. Вот. Постирала немножко тут это футболки, которые еще с поезда. 3 дня, можно сказать, ничего не делали, как говорится. А сейчас вот надо, конечно, уже заниматься делами. Завтра, наверное, я не знаю, чем мы будем заниматься, поэтому планы строить не буду. Обычно я расскажу, а потом у нас резко все меняется или не получается. Да, всякое бывает. Вот я сегодня плохо себя почувствовала, уже море отпадает. Но мы ногами вот прошлись по воде. Ну, холодная вода, вообще очень холодная. Я не знаю, купаться, конечно, в ней не вариант. Вот, может быть, бассейн, пока такая погода непонятная здесь. У нас еще, видите, полдня мы привязаны к санаторию. И Соня теперь тоже привязана вот с этими книжками. Мы ходим по процедурам. Это до обеда точно, потому что все время разбито. Вот у Сони начинается завтра в 9:45. Потом там ингаляции, это в порядке живой очереди. Вот. Что еще? Ну, массаж у меня в 12:15, у Сони в 12:30 она за мной идет. Поэтому вот так вот все разбито как-то там. В 10 часов у нас этот грязь, или как там в 9. В 9:45 вот как раз таки грязь. В общем, по поводу еще должна завтра я как-то, наверное, попасть к вот этому амплипульсу. Я сегодня так и не пошла, она на меня накричала, но я вам вкратце рассказывала. Женщина очень неприятная. Хотела я до заведующей зайти, но я понимаю, что заведующая очень-очень такой лояльный и добрый человек, и толку от этого, то, что я там приду, на нее нажалуюсь, не будет. Ой, не знаю, хотя Саша тоже говорит, что вот все, никто не жалуется, вот они такие наглые есть. Ну, всегда в любом санатории, в каком-нибудь кабинете, да попадется какая-нибудь стерва, женщина такая, которая недовольна всем, и вообще, что ее трогают, не понимаю, зачем она тогда здесь работает. Это всегда было, есть и будет. Поэтому не буду тратить свои нервы, дай бог ей здоровья. Вот. По поводу вот
пойду завтра запишусь и похожу, наверное, все-таки на амплипульс. Не знаю, может быть, мне просто массаж не подойдет. И я не буду ходить, потому что он реально особо... Я не знаю, как должен, конечно, проходить массаж, но он постоянно давит на точки в основном. Он не массажирует. Вот я ходила в МВД поликлинике на массаж, она мне все прям разминала, все мышцы. А он вот просто погладил, остановился, ведет там, остановился, давит. Ну это вот это что? Это разве массаж? Ну, он вот так вот считает, что это нужно. Ну, не знаю, может, конечно, это мне поможет потом. Знаете, как эффект мы видим после санатория, там потом, через месяц, например, эффект наступает. Но мне как-то сегодня было нехорошо. Вот. Ладно, сейчас буду что-нибудь монтировать там видео, еще что-нибудь увижу, какие-нибудь косяки, где-то что-то не договорила. И еще, может быть, включусь.